отдыхает. Отдыхает. Я надеюсь, она поправится, а то прям такое худенькое. Ой, что такое? Кого-то придавили. Мама, мальца придавила одного чуть-чуть. Мамка? Ну, голову так мне положила. Кис. Кисуля. Милочка. Толстяк, уже не толстяк. Средний безопознавательный знак. Этот товарищ всегда свое съест и забирает у остальных. Не дружок, но уже почти не грязный. Но кушает много. Вот этого кота называют Лже-Семеном. И вы знаете, Лже-Семен выглядит как дорогая, богатая женщина. Вот нам бы всем так, да.
Открой бутылку. Был бы у меня такой кот, я, может, и не женился.